Ох и любит же задачки раздавать сейчас народ. Шаровая не от тачки, а в народе снегоход. По словам его владельца, тяги рулевые здесь ходят очень-очень мало, и причины парни есть. Мягкий внутри шара пластик, и устроен он там так, что зацепов нету вовсе. Мы исправили пустяк. Все в станочек мы зажали, закачали полимер. Ты пока, друг, подпишись мой. Как тебе такой пример? Получилось очень круто. Все по центру здесь стоит. Ряд отверстий от прокрута. Вам о чем-то говорит?